Вітаю вас, друзья! Программа фокусі Україна. и сегодня очень интересная тема ⁇ Линия монергейма в Украине. Финская история э, знает эту вот э, одну из прекрасных страниц, как... Э, Финны защищались, и вот эта знаменитая линия Маннергейма, и мы взяли вот такую, может быть, аналогию. Сегодня Финляндия, возможно, одна из немногих стран, которая вот настолько мощно, сильно, пол, не знаю, мне кажется, практически статистика говорит, практически все финны поддерживают Украину, участвуют вот сегодня в помощи в Украине и мы с Геннадием свидетели, что очень много делается для Украины. Поэтому в этой студии сегодня для вас работает Андрей Матинга, Геннадий Махненко. Мы говорим о взаимодействии, помощи Финляндии для Украины. Андрей, давай начнем с тебя. Давай. Ну, мы действительно вот... Помогаем с 2015 года, наверное, когда ты здесь первый. Я, кстати, мечтал: я смотрел твои видео, следил за твоей деятельностью, и я пытался как-то вовлечь нашу миссию, но у меня не получалось. И я даже дома проводил встречи, приглашал людей из церкви, показывал э, фильмы с твоим участием и говорил: давайте будем помогать, но люди наоборот. Встречал наоборот негативную реакцию. То есть, что это за пастор, почему он занимается благотворительностью, почему он на велосипедах ездит, что это такое, и, и так далее. Не вот умещалось так, так так Не, умещалось, не умещалось в голове, да. И потом однажды я узнал, что он будет гостить у Артура Пыльда, я попросил Андрея Хинканина, чтобы они привезли Геннадия сюда. Они в итоге его повезли. И именно в тот день, когда он приехал сюда первый раз, меня отправили в командировку в Эстонию. И вот буквально мы вот так вот плыли, вот так вот друг напротив друга на разных кораблях. Но после того, как Геннадий побывал здесь, я прихожу, у всех горят глаза. Вы здесь такой человек побывал, Геннадий. Он таким служением занимается, у всех вот так вот, глаза горят. И они мне дают диски Ты думаешь, с Ну этими... как прошло ну... мимо тебя? Нет, я думаю, я вам об этом несколько лет говорил. И вы меня футболили, и тут вы увидели своими глазами, и теперь вы меня вовлекли. Ну вот так началось сотрудничество с этого. 11 лет войны вы с нами. Я не знаю, сколько десятков, десятков, десятков тысяч километров намотано по линии фронта. Я точно не, не знаю, сколько миллионов евро э, через вашу миссию вложено в поддержку наших солдат, в поддержку гражданских людей. Я знаю, что ни один владелец телеканала украинского не ночевал в Песках, или в Широкино, или в Орехове, и не так ориентируется по фронту, как Хану Хаука, как ты, Андрей. Я везде вижу следы вашего служения. Я приезжаю по фронту, на разных участках фронта захожу, наша буржуйка, в подвале у стариков, которые там живут, наша буржуйка у солдат в блиндаже. Вот тоже наша буржуйка, из нее баню сделали, обложили камнями и парилочку сделали. Прямо рядом с фронтом, хлопцы. Сколько помощи самого разного плана оказано и автомобиль. И скорые помощи, и автобусы, и эвакуация детей, и, и помощь с нашим детским кемпом в Карпатах, с возвращением, пили, с эвакуацией Пилигрима, и подготовка Мариуполя к трагедии, в которой вы участвовали, да, ваши деньги обеспечили самое комфортное бомбоубежище в Мариуполе, где люди... Под обстрелами авиационных бомб, когда рядом девятиэтажки падали, дети смотрели мультики на проекторе и получали подарки, потому что вы закупали, зная, куда идет, закупали топливо, генераторы, матрасы, медикаменты, памперсы. продукты, памперсы. И я могу очень долго продолжать этот список, но, но ты во вступлении сделал одну ошибку и сказал, есть такой прекрасный эпизод финской истории как зимняя война. Э -э и это нельзя так закончить. Это прекрасный эпизод, но это ужасный, кровавый, страшный, чудовищный я эпизод. Я имел его да, да, с да, которым да, финны вот держали удар просто и ну, победили. Финский народ, как никто, наверное, <свят> понимает Украину, потому что маленькая страна, э вырвавшаяся только-только, вырвавшаяся из-под империи, да? и на нее идет вдогонку, идет эта бесовская машина сталинская. Я Хельсинки за три дня. Все было как у нас, но дух народа не сломался, страна молилась, страна воевала, воевали дед, сын, внук, бабушки и матери молились и воевали тоже. И это Пример невероятного мужества. Я думаю, нас понимают. Я, я думаю, что совпало. Вот мой анализ совпало несколько очень классных моментов. Во-первых, сама Финляндия, вот скажем, Северная Европа, она христианская, на мой взгляд, более сильная, чем, чем там вот Германия, там Испания, Италия, да. То есть на такое количество людей такое количество, скажем миссий, медийной структуры, телеканалы, радио. Э я просто удивляюсь. Я слышал, да что вы... Финляндия была наиболее миссионерской страной. Я да. не знаю, да. это остается. Остается. На... Да. остается да. Ну, да. Очень мощное христианство. Второй момент, который совпал, скажем, наличие в этой миссии, вот, э скажем, сам Хану, Лаура, э люди, которые много концентрируются на работу на постсоветском пространстве, говорящие, скажем, на русском языке. Э -э Андрей который оказался. Я считаю, он определенные ворота. Даже то, что медийная вот так поддерживается работа в Украине, это связано с тем, что вот несколько раз приезжали. И, собственно говоря, когда я уже почти подумал, что ничего не получится, Андрей сказал, нет, еще раз поговори. То есть я очень благодарен Андрею. И поддержка, скажем тех, кто говорит по-русски здесь настолько мощной была и отношение к Украине настолько было четко сформировано, что это... Смотрите, я не могу себе представить, чтобы какая-то миссия в мире каждый день делала получасовую программу, а ситуация в Украине... Я убежден, что просто не существует. Да. Знаете, с чем это связано? Я думаю, связано с тем, что первое лицо буквально, скажем, своей своим телом лично. присутствует лично да. на передовой и чувствует ну можно себе представить что какие-то миссии выделили там какие-то финансы бюджет то вот, давайте работать в Украине это одна ситуация но так инвестировать Можно себя представить и свою что он жизнь... бы послал журналистов и, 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 да. и они бы работали первых во первых нужно понимать что он очень э, хану хаука очень тонко чувствует ситуацию и в том числе на основе пророчеств и Божьих откровений. Потому что я помню, он еще в, десят... в нулевых годах, когда еще в России у нас активно шла миссия, когда Россия просто росла, вот вставала с колен, вот этот первый путинский срок, духовность, свобода, демократия. И Хану говорил на основе пророчеств, сказанных тем же Вилкерсоном, что нам нужно сейчас, вот сейчас окно возможности, что Россия закроется, и нам нужно использовать сейчас это окно возможности для служения, для благовестия, для миссионерской деятельности. И я помню, как здесь целые статьи писались в других христианских изданиях Финляндии с критикой его позиции, что, как, что это за Поклеп, как тебе Россия закроется, это свободная, прекрасная страна, демократическая, которая идет по пути развития. И уж точно Хану сейчас напридумывал какой-то ерунды, что Россия, видите ли, закроется. Потом я помню, ну, когда уже стало очевидно, Происходящее, кстати, когда у меня была еще совсем не такая однозначная позиция, я помню э, убийство Немцова, как Хану переживал, а мы с какими-то другими русскоязычными сотрудниками какую-то пургу несли, ну, Путину невыгодно, понимаешь, Хану, я помню, как он злился на нас за это, но тем не менее терпел. И вот эту позицию я сформировал, которую у меня сейчас в 2018 году, когда мы с Хану приехали на на линию разграничения ездили, там спали в Широкино, когда я пообщался с людьми, выехавшими из э, Донецкой области, с ее оккуп... временно оккупированной территории, и мне понадобилось полгода просто, чтобы переварить ту информацию и э, сформировать свою точку зрения. Так вот, э, я помню сентябрь 2021 -го года, считанные месяцы до, до вторжения, мы долго планировали миссию в Мариуполе, помнишь, мы откладывали, был ковид, потом выборы парламентские, президентские, а, мы, мы вот долго ее откладывали. Ощути силу перемен да. до линии фронта, это, кстати, да. совместный проект был, с чего у нас, в принципе, и началось сотрудничество. Мы долго ее откладывали, и я помню, сентябрь 21 года Хану звонит мне, говорит, Андрей, тебе нужно срочно все другие дела откладывать и ехать со мной в Украину, нам нужно провести, провести миссию. Причем это вот так, вот. Сегодня воскресенье, во вторник мы летим в Украину. Делай так, чтобы тебе со мной полететь. И я Он не отложил, что надо быстро. Это. Я не отложил всех своих дел, но я делал параллельно и свои финские дела, и украинские. То есть я работал за двоих. И в ноябре 21 года до меня стало доходить, что грядет полномасштабное вторжение. Я Стал об этом тебе говорить. И мы понимали, что вот сейчас наша миссия, она началась. В декабре, по-моему, или в ноябре, в декабре она Декабрь, началась 2021 да. -го года, должна была пройти месяц. Но мы ее продлевали на январь, по сути, потом на февраль. Она, она так и не была завершена. И, и мы но да, мы, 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 мы понимали, что эта миссия начинается и закончится полномасштабным вторжением. И ты помнишь момент, когда мы каждую вторую неделю жили. Мы жили с Хану каждую вторую неделю в Мариуполе. И вот это было очень сложно, когда у тебя еще здесь финские дела идут. Съемки, программы рыбалки, концерты, рождественские программы какие-то. Ну, вот стандартно кипит жизнь, особенно Рождество Новый год. И ты уже одной ногой находишься в украинской войне, во вторжении, ты понимаешь, что оно неминуемо. И тебя разрывает вот эта вот разница колоссальнейшая между грядущей войной. Между вот этим нависшей бедой, этой чернотой, которая висит, и вот этой благополучной жизнью. И мы помнишь, как мы с Хану подарки э, дарили на Рождество вот в прифронтовые поселки волшебника, помнишь? Э, Мальчик, впереди. А волшебника, знаешь, я что? спрашиваю: Андрей. я спрашиваю мальчика волшебника на Рождестве одетый, как такой: Я говорю: волшебник, да. Войну остановить можешь. Он так вздохнул: Не могу. Могу, говорит, снег заказать. И пошел снег. И, кстати, снег а пошел. Да. А вы Знаешь, говорите, Андрей, не могу. Э, вот да. вдоль линии фронта наверное, год или полтора висели бигборды. Потому что началась война, никто да. больше ничего. И я, я вот ездил, да, и было удивительно смотреть, там Петр Дудин, там Геннадий, там еще что-то. Понимаешь, что эти бигборды висели. Я думаю, даже в оккупированных Конечно, городах. Я да, я Конечно, территории долго. Я было. видел записи, которые же россияне из Мариуполя. Мы снимали, публиковали. Они входят в город. Вот прикинь, ДНР входят в город. И на них смотрит Козловский с э, Билборда и говорит: суток 700 в плену, суток да. в плену я выжил. Представляешь, вот, вот он на них смотрит, он их встречает. Вау. Или встречает голос Украины Копытин. Капытин да. говорит: Я, я видел. Видео, видео. Надо сказать, что мой Подожди. фейс, они срывали очень быстро. Не все. Но э, стоит рекламный щит, на нем Антон Копытин, э, надпись ⁇ Я проснулся от страшного сна ⁇ за ним Азов сталь, разрушенная в хлам, и перед ним валяются трупы мирных жителей. И раз, раз, разбитая, разрушенная заправка. Это была Тогда... и мощная евангелизационная кампания, прямо на пороге, когда заткнут рот церкви. Но, и, вас, кстати, я не может кстати, кстати, 24 февраля. Э, нет, 23 февраля выходит эфир на Мариуполь ТВ, где вы, ты и За день, до, за, за часы до вторжения выходит эфир, и самое главное ну, скажем так, миссия довольно-таки тяжело шла. Потому что там, очевидно, было схвачено вот этими теми или иными более-менее прок, пророссийскими силами. Православные там московского патриархата все держали. Трудно все шло. Но потом рассказывают, что... И мы же это все с церквями работали. И помнишь, у меня было такое, что я просил, оставьте закладочку на случай оккупации, чтобы когда оккупанты придут, чтобы они нашли ящичек с литературой, чтобы они читали, назидались. Но я сейчас о другом хочу сказать. Что церкви города, вот Церковь Добрых Перемен, многие другие стали основными местами бомбоубежища и помощи людей. Да. И поскольку церкви были наполнены нашей литературой, Единственное, что людям оставалось, когда нету света, нету электроэнергии, не работает ни телефон, ни интернет, у них оставалась Библия, какие-то песенники и на книги нашей миссии. И как это ни странно звучит, цинично, может быть, шокирующе, но для многих мариупольцев, а мы знаем, что... Как минимум, сотня тысяч людей. Для многих из них последнее, что, что они читали. читали или видели перед смертью. Кстати, это, это свидетельство. Это могло быть божественным да. проведением как дорожка к спасению. Я еще хочу это, сказать. Это, что... конечно, страшное свидетельство. Никому не пожелаю да. так, таких а успехов, кавычку. Я еще одну страничку хочу открыть. То, что. Хану Финляндия, да, она стала не только вот мостом к Украине здесь, да. Последняя поездка у нас была, ну, когда я с Хану в Америке встретился, мы его пригласили на такие стратегичные консультования, когда мы готовим Украине НВИК, да. И Хану открыл двери для нас в очень серьезные возможности. Есть такая организация НРБ, где все христианские СМИ. Америки, радио, студии, продакшн, телеканалы и Хану встретился там с очень влиятельными людьми, с сенаторами, и нам открыта дорога. Мы сегодня готовим площадку, на которой Геннадий будет, Хану будет. Мы готовим туда фильмы. И это одна из возможностей, которой бы мы тоже просто так вот с улицы ты эту дверь не откроешь. Поэтому я думаю, вот это божественное проведение, когда финская миссия стала реально линией защиты э, в украине и один из я... моих один из моих э, можно сказать духовных сыновей легко и очень мальчонкой пришел в церковь э, подарил мне вело э, мотоцикл однажды 800 кубов я маха я купил себе байкерскую куртку очень она мне понравилась, вот прям смотрелась. Я в этой куртке Конечно, ездил. Даже я, ее помню. я ездил много лет. Она, ее показывали на «Раша Тудей» в фильмах и во многих. И вот я в этой куртке проездил много лет. На ней было крупными буквами, вот так прямо вот на всю написано ⁇ Суоми ⁇ Я понятия не имел, что значит суоми ⁇ До тех пор, пока уже несколько лет работая с финами на фронте, в служениях, вдруг узнал, что суоми ⁇ это Финляндия. Куртка оказалась в каком-то смысле пророческой. И, ага. и мне особенно жаль, что она осталась в Мариуполе. В моем гардеробе не до курток нам было и не до мотоциклов, но, но я хочу поблагодарить. Мотоцикл твой тоже остался? Я, я, был, я был на днях в бане вашей, лучшей бане в мире, тут 13 минут от вас, в рейтинг номер один в, в моем рейтинге, надеюсь еще сегодня заехать. Но э, сидим паримся, фины, битком забитая сауна, я не могу сдержать себя. Я просто... Это, наверное, не очень интеллигентно смотрится, может, не по-европейски, но они между собой общаются. И я в очередной раз говорю, sorry, guys, I want to say some words for Finland people. И я просто говорю, простите, что я вас перебиваю три раза. Извините, что я вас перебиваю. Я хочу несколько слов сказать финскому народу. Они все затихают. И я просто говорю слова благодарности. Потому что это, я делал это уже каждый раз, когда я там оказываюсь, я это делал в бане. Огромное спасибо вашей команде, Андрей, Хану. Последний раз Хану на фронте чудом остался живой рядом с моим сыном. Их атаковал дрон, и они оказались в нескольких метрах. 6-5 метров, 7, не знаю, взрыв, огромный взрыв. И чудом они выскочили. Когда мы с Сергеем были с Хану вместе, мы из Херсона поехали очень дурацкой дорогой. Я себя по дороге винил конкретно. Я понимал, что это безумие. Солдаты, я, просто, я просто не понимал. Я солдаты понял. из блиндажа выглядывают, никого нет. Разбитые машины. На той стороне Днепра. Я думал, боже мой, куда мы заехали? Летел там на пределе 170 по разбитым дорогам, чтобы не... Много раз Хану рисковал жизнью, ваша команда, ты с нами. Спасибо огромное за то, что поддерживаете руки нашей страны, финский народ. Вы просто умнички. И Знаешь, спасибо. Геннадий, надо будет в червоном, когда вернемся, твою улицу переименовать. Она была червона, будет Суоми. Будет в а памятник Ленина, где у нас стоял в центре города, здоровый памятник Ленина. Вот на том постаменте мы поставили. Памятник Ханус Лаурой. Помнишь, э -э у вас же церковь, бывший кинотеатр Комсомолец. <с. Да, да, да. И да. там стоял какой-то памятник. Сталин воином Второй мировой, там был в Буденовке один. Да. И мы помню: за несколько дней до вторжения стояли я, твой старший пастор Андрей Анатольевич Епрах, и то ли ты, то ли еще, то ли Сергей Козырьков, твой молодежный пастор. И мы такие смотрим на этот памятник, шутим и говорим, а как бы кинотеатр «Комсомолец» купили, церковь в нем собирается, а памятник не сменили, вот он не декоммунизирован. И я говорю, давай пусть это будет памятник волонтерам, например. Ну, так постояли, посмеялись. Через некоторое время, когда Мариуполь уже захватили, оккупировали сюжет шилин еще каких-то местных алкашей там собрали и рассказывают, вот здесь была церковь, они сорвали звезды, там, осквернили нашу память, но мы вернем ему, мы его восстановили, мы вернули ему значение, там, какой-то там рабочий колхозник. Да, я условных. хотел его подорвать, но... Но послушай, мы хотели даже просто в этом ли, они сделать лица наших друзей. Но мы даже, ставить. даже, даже в этом они соврали, понимаешь, у них руки не дошли до этого памятника, они рассказывают, что там был осквернен памятник, они его восстановили, Вернули да. ему советское коммунистическое Этот значение. Памятник был, извините, за пикантную подробность: за как он и описан э весь, и мы его вымывали, наводя порядок вокруг церкви. Так что если пушину предъявлять претензии только благодарности в этом плане, Мы, конечно э же в смотри, них. что открывает э двери Хану для. Вот, в западном мире, тот же НРБ, другие христианские районы, и действительно к нему прислушиваются. То есть он эксперт в вопросах Украины. Я думаю, что он один из лучших иностранных а, экспертов по Украине. Потому что никого нету в западном мире, не просто среди христианских миссий организаций. Вообще в западном мире нет ни одного журналиста, общественного деятеля, пастора, кто так сильно погружен в украинский вопрос. Он называл мне ЦИП 200 дней в году, вот последним, да. он был. Да. В да. 200 дней И не просто в Давай Украине. Скажем, приехал, большую в, Киев. Часть в этот момент, когда мы да. говорим, он на пути да. с Украины, успеет да. успеть на Рождество, успеть к своим родным. Да, это в этот момент он есть. В своем лице мы еще раз благодарим и миссию. Мы благодарны Финляндии. Спасибо, что мы можем продолжать. Не всегда ты удобный для меня, но ты вот, меня смотри очень важно, что э, доверие к нам э, невозможно без доверия к вам что вы наши партнеры, через кого мы осуществляем эту деятельность в Украине. И здесь очень важно, что от вашей репутации зависит и наша репутация. Что мы пока, ну, показываем людям вас, ваш труд, вашу работу, батальона, твоей команды. Нашу работу. Нашу работу. И люди, глядя, дают свою оценку вашей деятельности и... Соответственно, доверяют или не доверяют свои финансы. А здесь речь идет не просто, как ты говоришь, машины, печек этих сделано. Ну, на данный момент 12 тысяч это, посчитано, это и еще 6 на тысяч миллионы евро. Миллионы. Печек, да? Миллионы евро. Да, миллионы. Да. Э -э -э целые школы жертвуют свое оборудование. Школы полностью всю школу со всем оборудованием, жертву для того же Харькова или вот здесь в Керово школа для Бучи, для да, в третьей да. лицей в Бучи это мы недавно оборудовали, организовали, мэр Бучи да. с этим городом заключил такой договор о партнерстве о... город в городах побратимых, да, Вовлеча. город Керово и Буча побратим благодаря да. деятельности Снова нашей да. миссии. Опять же, но это очень важно... Какова ваша репутация? Именно поэтому с моей стороны очень большие требования в том числе к репутационным вопросам, к отчетам, к... потому что вы наши лица, вы наши, вы герои Финляндии, кого мы показываем. Так, вы и... аккуратнее, потому что мне тут в кафе прохода у вас нет. А давно. так и есть, да. Аж люди подходят. а Да, да, это. Да, вы, вы герои Финляндии, и я просто хочу, чтобы мы все понимали вот эту ответственность, что что вы лица Украины, вы ее представляете, а вы, по вам судят об а Украине. Вы со линии Маннергейма в Украине, за что вам огромная благодарность. Финский народ, благословений вам, дорогие, вы вы умнички. Я думаю, что закончить этот эфир надо каким-нибудь сюжетом о вашей ну, работе. Мы можем закончить, да, печами, допустим, но я еще хочу кое-что сказать. Смотри. Вы знаете все, что я из Приднестровья происхожу, да, оккупированная да. Россия часть Молдовы. Ты, ты ориентируешься на войне я, просто великолепно. Да, потому что в 12 лет я жил на войне. Наш Радовался, когда осел. стреляют, э, в школу не пускали, потому что с школы в туалет надо было ходить, и там простреливалось. Поэтому, когда стрельба начиналась, им отменяли школьные занятия, представляешь, где он вырос. Он отлично э, ориентируется на фронте. Просто едем, говорит, сейчас здесь где-то танки я говорю, что ты взял? Бам, танки. Кстати, да. И я помню, ну, Приднестровский регион, Молдовы, не, не богато жил, скажем так. И много христианских миссий, церквей оказывали нам помощь. А в том числе, будучи ребенком, подростком, Выживал за счет гуманитарной помощи, за счет консерв, банок с фасолей, одевался в гуманитарной помощи. И без гуманитарной помощи мы бы не, не выжили, это совершенно очевидно. Но вот за все время, сколько нам оказывалась гуманитарная помощь, ни один иностранец, ни один сотрудник миссии ни разу не выразил понимание того, что происходит. Говорят, да, ребята, вы страдаете из-за того, что Россия вас оккупировала. И мы понимаем и выражаем вам моральную поддержку. И поэтому в том, чем мы занимаемся здесь, оказывая помощь Украине, для меня принципиально важно, в том числе каждому, которому человеку, гражданскому, военному, кому оказывается помощь, сказать, не просто мы здесь помогаем благотворительно и оказываем помощь людям, которые оказались в сложной ситуации, но выразить ему понимание, происходящего в Украине, что это... Российское вторжение — это Россия совершает преступление, и украинский народ страдает из-за преступлений Российской Федерации. Это Россия хочет убить Украину. И проблема здесь не просто в гипотетическом грехе и в гипотетическом гуманитарном кризисе, а проблема в конкретной конкретном государственном образовании, конкретных людях. Владимир Путин, другие лица в том числе и религиозные лидеры которые поддерживают войну и помимо гуманитарной помощи в том числе оказать и моральную помощь тем что ты понимаешь суть страданий Андрей, человека я... суть проблемы в которой он оказался. для меня это принципиально важно я вообще считаю что специфика медийной миссии как раз заключается в том что кроме того что есть большая гуманитарная сама работа я думаю нагрузка при которой делается ежедневная получасовая Просветительская программа, она играет не меньшую роль, чем печки, чем. Поэтому чем... я называю Допыль. Хану на фронте, когда я его да. привожу, знакомлю с каким-то номиком. Поддержка актерами. Финляндии. Я говорю: такая это большая. человек, который привел Финляндию в НАТО. И я не совсем да. шучу. Потому что 10 лет назад здесь сколько процентов финнов было? Мы видим, против... сколько политиков в этой студии бывает. 20. И они да. же соприкасаются. 20% процентов было за поддержку НАТО. Ну, не, давай так: это не, не 10 лет назад. Это лето. И начало осени 21 -го года Ого. 30% процентов хочет Просто ежедневная жена, правда, звучащая на этом канале, да. совместно с огромной благотворительностью, сколько медикаменты ваши спасли жизни солдат, операционное оборудование, диагностическое оборудование, там турникеты, все. это что только это длиннючий список. А, и да, кстати, вместе есть... с медийной работой... Да. Это изменило мышление и поведение вашей страны. Между прочим, да, у нас медицинские компании, которые свои ноу-хау изобрели, они их обкатывали через нас на, в госпиталях Украины, вот эти портативные рентгены. Вот. Потом установки э, производства кислорода, опять же, порта, она относительно портативно она занимает, как бы довольно-таки большое пространство, но в целом она портативная, которая питает целый госпиталь полевой медицинским кислородом. Это тоже через нас передавалось, обкатывалось, испытывалось и теперь осталось в финской истории, вообще в мировой истории да, военной медицины. Друзья, вы дивились программу Украина в фокусе, бережи вас Господь, до побачення.